Я Сталин ГУЛАГ. И вот я пришел на YouTube. Ну как пришел? Заехал. Закончилась моя анонимность. В жизни начался новый сезон. Екатеринбург, вы молодцы. В принципе, на этом можно было бы и закончить, но я хотел уделить внимание РПЦ, а точнее ее любви к демонтажу и всевозможным разрушениям. Также хотелось напомнить, что мы живем не в Японии, не в Люксембурге и, как бы кому ни хотелось, даже не в Ватикане. Мы живем в России, и Россия огромная страна. На наших бескрайних просторах можно ёбнуться, что порой и случается. А стоит немножко отъехать от Москвы, буквально несколько километров, как перед нами предстанут полуразрушенные церкви и храмы. И господа в черных платьях и украшениях, как у рэперов, не спешат их восстанавливать. Вместо этого они приходят туда, где привыкли отдыхать люди, где у тех сложились свои традиции, правила, где в принципе все хорошо и красиво. Они приходят туда и начинают ломать. И мне порой кажется, что они косплеют ранних христиан. Видимо, для них сквер – это некий алтарь природы, и им важно его именно разрушить, чтобы установить свое святилище. Бог требует жертвенности, нам говорят, но священнослужители почему-то приносят в жертву нас, они пытаются жертвовать сами. Я никогда не слышал, но, может быть, вы где-то слышали, если да, то напишите в комментариях, чтобы какой-то батюшка сказал: вот, ребята, мой трехэтажный коттедж, давайте сносите его к чертям и стройте здесь часовню. У меня еще есть пара особняков здесь неподалеку, я пока там поживу. Нет, вместо этого они приходят в парк, рушат его и рушат привычный уклад жизни горожан. Религиозная концепция, насколько я понимаю, но я человек глупый и могу ошибаться, Бог создатель, Он творец, и Он что-то создает. А сатана и дьявол, он разрушает, уничтожает. И в связи с этим у меня вопрос. Патриарх Кирилл, вы служите Богу или сатане? Если вы думаете, что репрессивные меры в нашей стране применяются только к людям, то вы ошибаетесь. В нашей стране можно посадить не только любого человека, но и кита. Вы, наверное, уже слышали о китовой тюрьме в Приморье, где находится по разным сообщениям около сотни касаток и белух в невыносимых условиях. И компания их отказывается выпускать, ссылаясь на то, что эти живые существа являются их собственностью. О том, что крепостное право отменено, в нашей стране забывают порой часто и многие. Ну, как и в ситуации с Екатеринбургом, здесь не обошлось без вмешательства президента. И широко известно, что Путин из всех живых существ больше всех ненавидит людей и к животным относится с большим уважением. И это, наверное, единственное, за что я не могу критиковать нашего президента. Поскольку, если послушать, например, Владимира Соловьева, который говорил о том, что против сноса сквера выступают только бесы. Наследники тех бесов устраивает и сейчас свой шабаш. И он в любой момент готов приехать в ЕКБ, чтобы гонять чертей. Но просто сейчас в Италии хорошая погода, светит солнце, а на Урале холодно и как-то особо нет желания. В общем, в другой раз он приедет. И смотря на такие высказывания, понимаешь, что да, какой-нибудь амурский тигр или кит гораздо приятнее подобных персонажей. И тут мы опять возвращаемся к теме эффективного менеджмента в России, поскольку все настолько закольцовано на одном человеке, что неважно, о чем идет речь, о сносе сквера за 1000 километров от столицы, об китовой тюрьме, о установке лавочки какой-нибудь или газопровода, ничего не обходится без резолюции этого влиятельного человека. Вот я думаю даже завести рубрику «Холоп обращается к царю»,
У нас уже стала традиция, такая форма общения народа с властью, когда люди своими телами выкладывают какую-то просьбу к верховному главнокомандующему. Я, конечно, своим телом ничего выложить не смогу, а если даже попытаюсь, то YouTube заблокирует видео как за порнографию, поэтому скажу прямо сейчас. Вот у меня отключили горячую воду на профилактику. У вас, Владимир Владимирович, наверное, тоже отключили или скоро отключат. И в связи с этим у меня просьба. Владимир Владимирович, включите горячую воду по-братски. Нашумевший закон об оскорблении власти нужно рассматривать не с юридической точки зрения, а с биологической, поскольку в правовом аспекте он абсолютно несостоятельный, глупый, смешной и выставляет сказочными идиотами тех, кого он, по идее, должен защищать. Дело в том, что власть у нас откровенно стара. Это люди из прошлого века буквально. Они еще меняли чешский гарнитур на югославский ковер. Они изучают интернет через лупу и делают много других странных вещей, которые трудно объяснить. Но, может быть, это просто я их не понимаю. Я уже говорил, что я человек глупый и многое мне недоступно. Когда я рос в Махачкале, в моем детстве, я много времени проводил на улице. И у нас во дворе, как и, наверное, в других дворах, были такие сварливые бабка или дед, которым вечно все мешают, всегда мешают. Выскакивают и кричат: перестаньте шуметь, ведитесь по домам. А когда им вежливо возражаешь, что послушайте, нам тоже нужно где-то отдыхать, они начинают еще больше кричать, что как ты смеешь, почему ты не уважаешь нас, наш возраст, мы уже старые. Мне всегда казалось это очень сомнительным гордиться своим возрастом, поскольку если человек доживает уже до преклонных лет, и единственная его гордость – это отметка о дате рождения в паспорте, то это, скорее всего, говорит о том, что человек прожил очень гнусную и, возможно, подлую жизнь, сделал много гадостей, и сейчас, в принципе, ведет себя как человек говно. Вот примерно наша власть поступает так же, она своими законами кричит: «Эй, вы, сопляки, мы пролетели вокруг Солнца на Земле гораздо больше раз, чем вы, и вы теперь должны нас за это уважать, нам все можно, а иначе мы вас палкой ёбнем». И, в принципе, ни у кого нет сомнений, они действительно могут ударить, и тот факт, что к моим родственникам приходила полиция, наверное, надо рассматривать как замах этой самой палкой. И в связи с этим у меня вопрос. Вы, конечно, можете меня уебать, но разве это заставит меня вас уважать? По поводу выпускного во Владивостоке, который недалекие СМИ окрестили БДСМ-вечеринкой, хочу сказать следующее. Очень приятно, что несмотря на лживую пропаганду фальшивых ценностей, на попытки ушлых чиновников вдолбить в голову подрастающего поколения серость, покорность и уныние, на завывание комсомольских вожаков и ебаных морализаторов, эти молодые люди отметили свое важное событие в своей жизни весело, задорно, безбашенно, так, как и должны отмечать все нормальные парни и девушки, так, как отмечают их сверстники в США, Англии, Канаде, Германии. Но так не отмечают их сверстники в Северной Корее, Судане, Иране и в других государствах, на которые хочет равняться наша власть. Очень приятно, что эти молодые люди не верят и не хотят быть похожими на тех, кто читает им лекции о семейных ценностях, а после устраивает оргии на закрытых вечеринках. Они молоды, они открыты миру, и самое главное, они живы. Они спасение от этой гнили, от этих трупных червей, от этой мерзкой слизи, которая пытается утащить нашу страну на мракобесное дно. Отъебитесь от нашей молодежи. Они все равно вас всех переживут. А сейчас я хочу попросить у вас предельного внимания, поскольку вам нужно будет включить воображение. По законам жанра Ютуба я должен сейчас здесь устроить активную жестикуляцию и показать вам, где находятся кнопки подписаться, лайк, колокольчик, вот это вот все. По понятным причинам я этого делать не буду.
Я думаю, вы сами найдете, где подписаться и поставить лайк. И еще я хотел бы вас попросить, обязательно напишите комментарий, скажите, понравилось ли вам, что я говорю, нужно ли говорить больше или меньше, какие темы обсуждать, и вообще будете ли вы это смотреть. Отправьте эту ссылку своим друзьям, и недругам отправьте тем более. Я понимаю, что смотреть на меня удовольствие то еще. Так что это будет хорошая месть вашим неприятелям. В общем, ставьте лайки, подписывайтесь. До встречи. Ах, да, чуть не забыл. Идите спать. Все равно все самые важные решения в жизни принимаются без вас.